wachsen, solange die Beeren Pfützengräben aushalten. Ohne einen Schritt vor Null zurück. Dieser Waffenstillstand scheint eine Ewigkeit zu dauern. Dafür kommen wir vielleicht lebend nach Hause. Und doch, schade, ja. Стой! Стрелять буду! Ну ты что творишь ты? Динский черт. Антютик. В немецкой форме. Ишь ты. Командир. Новый какой-то. Смотри, не пульни с перепугу. Матерлёд, матерлёд! Хай! Здорово! Германцы! Эй, Кожехлебов! Вы что тут? Разбратались. А? Ты какой-то перемирщик, ваше высокое. Честь праздничка. Завтра с утра в бой, солдаты. Я уже приказал фельдфебель роту готовить к причастию. Что, Пенкин? Опять немец дразнится. Опять примирилось, ваше высокое. Господин подпоручик, из тыла подарки. Распорядитесь, фельдфебель. Слушаюсь. Подарочки нам с тылу. Там почти столько добра. К Пасхе, глядишь, еще пришли. Ну-ка. Привезла приданая кобыла Булана. Здравствуйте, ребята. Сало, утюг. Морковки? Да. Давай. Ну, ребятушки, налетай давай. Тут сласти не оберешься. На-ка, Василий, призуби сахарку. Ага. Давай. Уши будешь гладить. Сень, дай котелок. Котелок. Смирно. Вольно. Вольно. Так, морковки. Сеня, отнеси их высокоблагородию Николаю Митричу. Так его ж вроде благородием кличут. Не тут-то было. У нас высокое благородие. Сеня, а? Высокое. Разрешите? Да, конечно. Сахар, ваше высокое. Подарок из тыла.
Спасибо. Ну что ж, ребята, сахар ваш, ну а чай и водичка за мной. Это куда же это нашего командира понесло? Куда и надо, куда и понесло. Ругается на тебя. Говорит, вода недвинская. Но чай, говорит, не хватает. А я слыхал, будто он разжалован. Так чай-то вроде у нас всегда на парах. Ну так ругается. Куда ж ты, Сеня, командира нашего послал? Этот русский офицер понимает войну как игру с судьбой. Надо бы его подстрелить. Чудака за третьим следят. Воду черпай. Герой-то наш, а? И ручкой, ручкой. Как Суворов. Геройство — это дело пустое. Это был вызов. Я не приказывал вам стрелять. Командир-то наш, Прохор, а? Знаешь, Сенька, война свое, а земля свое. Слышь, как заливаются. Это все разуметь надоть. Ты прислушайся, да присмотрись. Ходим под смертью. Вот шлепнут тебя. А ты не видел ничего, да и не слышал. Так поступают или очень молодые, или очень легкомысленные люди. Да нет, почему же? Он ведет себя как истинный лютеранин.
Пожалуйте чай кушать, ваше благородие. Господин подпоручик, на том берегу немец стоит и тоже черпает воду. Отдай-ка мне, Иван Петрович, винтовку. Любую, ваше высокое. Она же не заряжена, ваша высокая. Что там, Сеня? Да все то же. Пиво пьет немец. Немец-то мертвый. Аж слюнки текут. Командир, зря ты немца повалил. Прохор. Винтовки не разряжайте. Так это... Да вот первый раз лень на пользу пошла. Герой у нас командир. Да зря он немца повалил. Это почему же зря-то? Они что, мало нашего брата перекокошили? Да нет, Иван Петрович, это же другое дело. Тут же немец заклад потерял. Ну, черт с ним. Да как же, Иван Петрович? Он и вышел-то для ради спора. А ты не спорь.
Ангелы спят, когда черти дерутся. Нет уж. Когда двое спорят, остальные глядят. Нет уж. Одного немца не стало. И хорошо, и то ладно. Герой у нас командир. А про между прочим? Что ж, с дураками нечего спорить. А то проспоришь. И то правда. Что-то, Иван Петрович, то про ангелов, то про чертей. Во-во. И я слыхал, будто наш царь к немецкому царю в гости ездил. Да ну! Одного вина выпили 10 погребов. И решили они к будущей Пасхе покончить миром все это дело. А то, говорят, подать скоро платить некому будет. Народ-то перешлепали. Правильно, Сенька. Зря командир немца завалил. И то правда. Здравствуй, Рус. У меня пулька сладкий, как леденец душистый. Вот я тебе эту пульку в сердце и запущу. Сладкий пулька, сахарный леденец. Да воскреснет Бог и расточатся в Россию. И ты бежат от лица его, ненавидящий его. Так исчезает дым, да исчезну. Как отдает воск от лица огня, так это погиб беси. От лица любящих Бога и знаменующихся крестным знаменем. И весели глаголющих, и радуйся. Пречистные благодарящие крести Господень. Ты что, не видишь, контузия у него? Он от контузии мучается. Тише! Тише! Видать, зачудачил наш командир. Прощения просим, ваше высокое. Извольте глоток водички-с. Ваше высокоблагородичка, самоличная вода-с. Из Двины-с. Не морится мне, Прохор. Не морится смотреть на ваши вскруженные головы. Господи, стыд потеряли. Стыд потеряли, а где он? А стыд в словах потонул, в перекличках наших. Материя, фатерия, видишь ли, изволь говорим здравствовать. А кому говорим? Разве вере нашей говорим? Разве царю нашему говорим здравствуешь? Я сегодня сон видел, будто Двина сорвала берега, и мы все в ней утонули. И немец в той воде захлебнулся. Вот что нас всех ждет, солдаты. Вот что нас всех ждет и меня прежде. Потому я у вас прощения просить собираюсь. Простите меня. Простите. Чудно дела твои, Господи.
Господин подпоручик, за время дежурства никаких происшествий не случилось. Рядовой Пенкин. И ты. Прости меня, Пенкин. Бог простит. Земля и сила земли.